Друзья, всем привет! Вы на канале Видос о разводах. Настала осенняя пора, а значит будем троллить мошенников. Это мое любимое занятие в зимний период. Кто давно меня смотрит, об этом знает. Ну а те, кто пишет, что я сливался в летний период и ничего не записывал, потому что монетизации не было, ну, те идут в жопу, потому что они реально ошибались. В общем, что хочу сказать. Значит, пару дней назад мне позвонили мошенники, пытались меня обмануть на 1 000 000 рублей. Я как бы их водил за нос 1,5 часа, это было очень весело. И в конце разговора, когда я его загнал в тупик вопросами, он бросил трубку. И спустя примерно час мне раздался второй звонок, позвонил уже более опытный специалист, я так понимаю, потому что 1,5 часа были потрачены зря предыдущим помощникам заработать. Ну а так как они не любят терять впустую время, естественно, они думали дожать меня до последнего, у них это, соответственно, не получилось. Сейчас я вам продемонстрирую второй звонок, он более веселый, и когда вы будете его слушать, но уже будет стопроцентное понимание, что это мошенники, потому что, повторяюсь, это будет понятно с первых минут. Я даже с ним не пытался как-то диалог строить, чтобы они зацепили за меня и пытались меня обмануть, а весь разговор просто с него прикалывался. Ну а он как бы в свою очередь до последнего питал надежду, что все-таки этот 1 000 000 ему обрубится, ну потому что представляете, да, 1 000 000 такой лошок, как бы они до последнего надеялись, что все получится, но 1,5 часа пытались, ничего не выходит, и так, и сяк, и наперекосяк. В общем, сейчас посмотрим второй звонок, а в ближайшее время я опубликую первое видео, как они потели надо мной, это будет весело. Погнали смотреть! Да, Здравствуйте. здрасте. Это Ковалев Дмитрий Владимирович набирает. Я являюсь сопровождающим аналитиком компании Кинтом. Вы буквально минут 40 общались с Алексеем Смолиным. Он Да, вам направил общался. информацию, наша компания. Есть пару минут Вы для общения с знаете, вами? он трубку положил, не стал со мной разговаривать. Я не знаю, что я ему такого сделал плохого, но он положил трубку. Я понял. Поэтому сейчас Я просто вижу то, что он данные его компании вам отправил доступ на сайт, но почему-то вы отказались в диалоге Я с ни ним от чего что-либо не предпринимать, отказывался. знакомиться с его компанией. Я не отказывался А ни от почему нету чего. вашего личного кабинета? Он положил трубку, перестал со мной разговаривать. Я не об этом. Вы А меня что? слышите? Я вас слышу хорошо. Я работаю с действующими клиентами, у которых открыт торговый счет и есть сумма на балансе, с которой я И работаю. что То дальше? есть я предоставляю информацию касаемо рынка. У вас за что? 1,5 часа общения нету ни одного действия касаемо на работе с нашей компанией. Я поэтому и набираю вас. Хотел бы проверить его работу в первую очередь и понять, почему вы не совершали действия, не открывали Я вам счет, еще не раз повторяю. депонировали частично. Как я мог что-то делать, Я если слушаю он вас. трубку положил? Легко и просто. Как? Чтобы он записал ваш электронный адрес, вы направили туда письмо, вы прошли Какое регистрацию и открытие своего сегрегированного счета в Вы нашей компании. понимаете, что я с ним вел диалог, у меня были некоторые вопросы по поводу вашей организации. Я у него их задавал, спрашивал, потому что собирался вложить 1 000 000 рублей на зиму, чтобы прокрутить, подзаработать. Я только сегодня получил зарплату. дал Я объем. понял. Начал у него спрашивать, что к чему, как работает, что, естественно, потому что для меня это большие деньги. И у меня есть опасения. С ним разговаривал, он потом перестал мне что-то объяснять, а вопрос отвечать, бросил трубку. Нет, Чё вы это от меня нормально. ещё хотите? Ну нормально, я вас нахуй могу послать, сказать, это нормально. 1,5 часа поразговаривать, а потом нахуй послать. Это нормально? Он вот вас вам отправил, могу. да? Ну, он меня бросил трубку, считает, что А послал. вы как это предприниматель? называется? Нет, я А работаю вы предприниматель или каменщиком. просто ведете человек бизнеса? Я каменщик. Допустим, хорошо. А вы согласны с тем, что если обсуждать большую сумму, то должна быть личная встреча, чтобы вы были полностью уверены в компании, а не по У меня нет телефону? возможности ехать в Москву, потому что у меня семья, дети. Я в школу детей вожу, в садик. Я не могу позволить. А вы не себе думали, поехать что в этим Москву. бизнесом нужно заниматься параллельно? У меня в команде люди не лентяи, они все заняты, и поэтому основную работу они при этом не бросают. То есть они этой сферой торговли акциями на ежедневной основе занимаются параллельно. То есть буквально Параллельно минут 30 в чему? день этого достаточно. Параллельно основной чему? работе. Так у меня основная работа. Основной работе, если закончилась. она у У вас меня есть. работа сезонная. Я зимой не работаю. Хорошо, я понял. У вас Что ж выход в хорошего? интернет с компьютера или с телефона? Как вам будет удобно, чтобы я вас ознакомил?
Я сейчас уже не имею доступа к компьютеру, и у меня больше сейчас времени нет. Я потратил 1,5 часа с ним. Сейчас мне надо детей вести в секцию. На Я футбол понял. сына. А вас как зовут, напомните мне? Андрей. Андрей, очень приятно. Это мой прямой рабочий номер. Обратная Мгм. связь есть. Если буду занят, поднимет трубочку мой секретарь. Почему за 1,5 часа общения с Алексеем Смолиным вы не делали ни одного действия касаемо открытия личного кабинета? Потому Он что должен я записан был хотел на ваше узнать, имя. в какой он организации работает, с кем я сотрудничаю. Он мне назвал название организации, я у него спросил, как мне удостовериться, что вы к этой организации имеете отношение. Потому что он называет название организации, адреса не называет, офиса не называет, сайта нету, номера телефона нету. Как я могу удостовериться, что это человек Так этой адрес организации? чего? Андрей, адрес чего вам Офиса вашего, нужно? Офиса или адрес организации. компании? Где у вас директор, бухгалтер сидит, начальник отдела кадров? Где эти все люди? А вы являетесь клиентом Тинькова или БКСа? Ну, я просто спрашиваю для примера. А вы? Ну, я вам приведу пример, что если вы... Я Тиньковым пользуюсь. Ну, Меня хорошо. обслуживание более устраивает, нежели в том же Сбербанке. Ну, А вы очень каким рад. клиентом являетесь банка? Сбербанка. Да, просто, банк не совсем корректно ведет общение касаемо VIP-клиентов, и поэтому я перешел на более удобный формат удаленный, это вы Тиньков. Ну, я немного не об этом. Если вы наберете на 900 на горячую линию Сбербанк и будете запрашивать данные о компании, либо же о брокерской компании «Газпром Инвест Холдинг», кто главный директор, финансовый директор, департамент аналитики, то менеджер, который ответит на ваш звонок с номера 900, он не предоставит вам такую информацию. А я такую Приехавши информацию в офис- ни у кого не запрашивал. Я хотел просто позвонить. Не, в вы организацию. спрашивали Если- у Алексея. Я думаю так, что Да. если я прошу позвоню прощения, в Андрей. Сбербанк и спрошу, работает ли у вас Фролова Мария Викторовна, которая мне сейчас звонила и консультацию оказывала, мне проверят и скажут, да, работала, это сотрудник Сбербанка. И никакой сложности в этом не будет. Я личных данных ее не запрашивал. Да. Вот Все об правильно, я этом немного и не об говорю. этом, но вы спрашивали у Алексея, кто у вас генеральный директор, насколько я знаю, с ваших слов Нет, только я что вы мне такого сообщили. не спрашивал. Если вы наберете... Я Я хотел понял. удостовериться. Какой что вопрос этот вас- человек, как ваш там фонд, трейд-фонд, или как название я забыл? Нет, Как у нас не называется? брокерская компания. Ну, он представлял... Компания Kingdom Futures. Нет, он представлялся... Компания Kingdom Futures. Фонд он представлялся, когда мне звонил, что он с какого-то фонда. Конечно. Как Конечно, он? инвестиционный Как хедж-фонд. называется? Как вы сказали? Инвестиционный хедж-фонд. Хедж-фонд, вот. Инвестиционный хедж-фонд. Это что такое? Это инвестиционный хедж-фонд, который берет свой же капитал, который мы имеем, и под конкретную сделку выделяем свой же объем. И это же Хедж-фонд событие это предоставляем типа нашим клиентам. название то же самое, я могу сказать, строительная компания, да? А названия нету. Вот. Хедж-фонд это Нет. просто название, Нет. направление. А что это? Название организации? Нет, нет. Это то, Это чем вы инвестиционный занимаетесь. хедж-фонд. Хедж-фонд это, во-первых, инвестиционный хедж-фонд. То есть, если брать нашу стратегию, то мы при необходимой доходности планируем небольшой риск потери, но при этом получаем необходимую доходность. С собой Ну все, у нас я есть уже некий выхожу пул из дома, активов мне надо инвесторов. уезжать. Алло, Я прием, понял. А как вы нацелены на работу с нашей компанией? Я, если Интерес у вас есть? удостоверюсь в том, что вы к той компании вы озвучиваете, вы, я имею в виду люди, Так давайте я вас ознакомлю. Я могу сейчас найти время. Я сейчас не могу, я уезжаю из дома, вы слышите? Я уже опаздываю. У меня последний звонок был 2 минуты 6 по Москве. Я Всё. закрыл позицию, указал ордера на вторник, и сейчас я свободен. Я могу вам уделить время. У меня работа окончена. Вы меня, наверное, не У меня слышите. есть пол инвесторов, которые... Я ухожу из дома сейчас, я веду детей на развивающие секции. Вы что хотите? Хорошо, я понял, допустим. Через сколько вы будете вечером свободны? 8 Ну, чтоб мы из вечера дому я с вами примерно домой пообщались. приду. Я понял. И у вас будет желание ознакомиться еще раз с компанией, Да, правильно я вас наверное, понимаю? уже сегодня не будет. Я сегодня уже весь мозг прокипятил. Давайте до завтра.
Так, а что поменяется? Вам будет удобно к этому Я вопросу завтра? отдохну. Мне Я кажется, нет. отдохну, я устал. От чего вы устали? Дрочить вам устал. аналитик Целый сопровождающий, день дрочу, который имеет... сижу, блин. Устал уже, все, рука Я понял. Ну, Андрей, у меня есть конкретная информация и необходимые документы со стороны Центрального банка, которые меня Давайте регулируют, завтра мою с деятельность. ним меня Я готов вас ознакомите, с ними давайте. ознакомить. Я не буду Давайте к этому завтра. вопросу лично завтра с вами возвращаться. В этом нет необходимой. Ну тогда... В этом нет смысла, так как вы не ну, тогда нацелены я на диалог. пошел. Ну тогда я пошел. Что ну нахуй. тогда? Я пошел нахуй. Я понял. Да? И сейчас вы идите, да, со мной в разговоре? И будете говорить Вот о том, сейчас что вы сейчас вам нужно бежать. Жару, у меня вареники вкусные. Мне не важно, вымите пищу изо рта, поставьте меня на громкую связь, и мы с вами пообщаемся, отвечу на все ваши вопросы, если вы заинтересованный клиент нашей компании. Ну А почему вы машину смеетесь? я как поведу? Ну? Я не знаю. А как вы собрались ее вести, если вы сейчас пищу жуете? Так я из дома выхожу, ты умный или нет, блин? Вы выходите из дому с полным ртом еды, я правильно вас понимаю? Нет, вот я сейчас минуту доедаю и еду на тренировку. Ну, прекрасно. Прекрасно. Какой у вас был вопрос? Вопрос какой у меня был? Я не помню, уже у меня много Ну да. было. Ну, хорошо, Что почему вы слева за находится? полторы... Что слева находится перед въездом Слева у меня в стена Ростов? находится. Что? Вы у меня спрашиваете? Ну, вон, Леха с Ростова. А при чем здесь Ростов? Ну, Леха Алексей Смолин, да. Ну, о чем-то не Так, знаю. а вы у него слева этот вопрос находится. спрашивали? Конечно, чтобы убедиться, что он с Вы у Ростова. меня спрашиваете? У вас. А я здесь каким образом к этому имею? Ну, Леха... Ну, этот вопрос не касается нашего с вами диалога. Да, когда И я дальше говорю, что? Почему мы с ним не стали общаться, он трубку бросил. Обманул меня. Я получается. сути разговора не понимаю. Ну, то, что если он обманщик, нахер я буду с обманщиками работать. Я понял. И к чему вы пришли вовсе? Он трубку положил и все, прервал разговор. Нет, так я это уже понял. Вы у меня спрашиваете, Алексей из Ростова или нет? И что находится на въезде? Да. А вы давно в Москве были вообще? А я там вообще ни разу не был. Вот. Сидел там. А что находится при въезде в Москве? С Я левой там не стороны, был. напротив Арбата. Так я там не Ну, был так и ни я разу. там не был в Ростове. С чего? Ну, так а зачем вы меня спрашиваете, что находится при въезде в Я Ростов, вам Андрей? сказал, что я у Лехи спрашивал, я у вас не спрашивал. Ну, так я у вас спрашиваю, поставите меня на громкую связь, вы не собираетесь никуда ехать за детьми. И я сейчас вас ознакомлю с документами еще раз. Зайдем на сайт Центрального банка, проверим нашу компанию на факт мошенничества. Я с детьми еду. Не за детьми, а с детьми. Хорошо, с детьми едете. Это не проблема. А вы случайно не абьюзер, нет, Андрей? Это что значит? Ну, я у вас спрашиваю. Со мной на «ты» не нужно общаться. У меня действующие клиенты, которые инвестируют от полумиллиона, и оборотный капитал составляет порядка 3 миллионов, абьюзер? если это предприниматель. Абьюзер, кто это такой? Я у вас спрашиваю. Я Ну, не просто, знаю, кто это. Соблюдайте субординацию. Андрей, соблюдайте субординацию, с кем вы общаетесь. Я вас собрал для того, чтобы проверить работу Алексея и помочь разобраться в этой сфере. Если вам доход нужен, прекрасно, я вас ознакомливаю. Мне Если вот нет, мы с интересно, вами прощаемся. Ты придурок или нет? Андрей, вы почему так общаетесь? Потому что я тебе в третий раз повторяю, что я ем, сижу, и что сейчас из дома... Андрей, Андрей, со мной на «ты» не надо общаться. Я могу вас оскорблять. Как не общаться? Андрей, могу отправить вас вслед за крейсером «Москва», если пожелаете. Да. Сделайте жест доброй воли, просто положите трубочку. А тебя это бомбит Крым чей? Знаешь хоть, нет? Крым, Российская Федерация. Андрей, Ну вот. Крым чей? Я знаю чей. Чей Крым, Андрей? Не Так твой. я ответил на ваш вопрос. Чей Крым для вас? Ну, Так я он и говорю, не был твой. моим. Андрей, Да?
А при Так чем он и тут не был крейсер? моим. Он и не был моим. А при чем тут крейсер? Ну так я у вас спрашиваю, а при чем здесь Крым? Скажите мне. Ну отправляй, ты предложил меня отправить туда же, куда и крейсер Москву. Отправляй. Нет, так я у вас спрашиваю, вы заинтересованы в том, чтобы ознакомиться о компании Kingdom Future? Я Или нет? заинтересован, чтобы ты меня отправил туда же, куда и крейсер Москвы. Ну, я тебя не отправлял, и ты со мной на «ты» общаться не будешь. Ты Понимаете? мне предложил отправить, хочу я или нет, чтобы ты туда меня отправил. Ну, так а выбор за вами. А выбор за вами. отправляй. Сделайте жест Я доброй тебя воли. говорю, отправляй. Перестаньте есть. Вот, поставьте на громкую связь, я вас ознакомлю в формате работы с нашей Ой, компанией. дура. А там Ой, будете ты принимать дура. какое-то решение. Я такой дуру еще ни разу не встречал, правда. Андрей, может быть, вы дурак? Вы не задумывались Нет. об этом? Я вижу, что ты дура, блин. Ну, так а может быть, вы дурак просто. Общаетесь Может, и с я финансовым экспертом. Что еще раз? Может, и я дурак. Что надо? Я полностью не понял, согласен зачем и солидарен с вами. Ну а Всё? что надо тебе? Не вывозите, да, разговор со мной? Ну, я у вас А спрашиваю, что с вы на тобой? работу нацелены? Какую работу? Ну, не со мной, а с вами. Ознакомиться Да мы с с тобой компанией, уже где я работаю. друзьями стали Являюсь за финансовым 10 минут. экспертом. Я друзей на... Андрей, я с вами не пил. Я с вами не пил на будуршафт, со мной так общаться что- не нужно. Еще раз А что задаю бухать 4-й надо? раз вопрос. Вы готовы? Вы знакомы и готовы ознакомиться с форматом работы нашей Так, компании? знакомы, готовы или что тебе надо? Вы готовы ознакомиться с форматом работы нашей компании? Еще раз задаю вопрос. Ой, ты дура. Ты мне уже весь мозг пропил. Тебе не доел? Я жду ответ. Я жду ответ на мой вопрос. Я ем, сижу, мне похуй, что ты там ждешь. Ну так, У меня вы пельмени, нацелены знаешь, на какой разговор я. со мной? У меня пельмени, знаешь, какие вкусные. Вообще огонь. Вы на разговор со мной нацелены, еще раз спрашиваю? Так я и так разговариваю. Не, ну вы будете смотреть данные у компании? Как, блядь, ее можно смотреть по телефону? Легко Ты и что? просто вымите пищу изо рта, включите компьютер, и мы с вами ознакомимся. А Если вы мне- человек-визуал, и у вас глаза есть, просто поверьте вашим глазам. У меня компьютер Ту нет, информацию, у меня- которую я вам сейчас предоставлю. У меня компьютер нет, у меня только что спиздили. Пока я жрал, компьютер кто-то спиздил, зашел. Я понял. А вы не узнавали, у кого, кто это? Как так получилось? Да, у кого, я узнаю. Ну, не знаю, а кто у вас спиздил компьютер? Да ты, может. Ой, дура. Прекрасно. Вы про ребенка, да, своего? Нет, он ушел уже на улицу. Я понял. Так вы же на футбол с ним собирались. Ну, он на улицу ушел, оделся, ждет меня. Я ж как должен? Ну на так футбол позовите попасть? его обратно, в чем проблема? Он Так ушел и зачем вернется. Это же не проблема. Что зачем? Вы у меня Зачем спрашиваете? мне его обратно? Ну, чтобы он вам звать, помог если найти я компьютер, уже который выхожу? кто-то спиздил. Ну так я не вижу, чтобы вы выходили. Если вы выходили, вы бы уже давно трубочку положили и собирались. Ты Я не буду вас увидишь, уговаривать. как выхожу, Я вам даю никак. возможность ознакомиться. Как мне Да тебе я не сказать, собираюсь что это я видеть. выхожу? Вам нужно получить возможность достойного дохода в этой сфере, в интернете. А Я воспользоваться уже этой заработал. возможностью или нет, это только выбор за вами. Это ваш выбор. А моя Да? задача это не уговаривать людей, а найти что таких, делать? которые заинтересованы в построении бизнеса. Понимаете? Да ты что? Правда? Вот. Вам не нужно будет никого уговаривать. Конечно, вы получаете информацию и сами решаете, выходить под этот конкретный отчет сделку или нет. Да? Здесь принцип работы какой? Да, я готов инвестировать, нет, я не буду даже настаивать. А если я буду затягивать человека, уговаривать, так он и работать не будет, вы понимаете? А мне нужны в команде люди активные, с которыми я работаю в дружной команде. И вместе идем к одной сфере. Понимаете? Ну ты красавчик. Вы будете со мной ознакомливаться Чем? с информацией на сайте Центрального банка, то, что мы работаем легально. Что ты, блядь, дотошность такой, погляди, а. Я у вас спрашиваю, я жду ответ на мой вопрос. Я ж тебе ответил, что я сейчас не могу, у меня компьютер спиздили.
Как я буду Через ознакомиться сколько с мне вас этим? набрать, чтобы вы были свободны? Чтобы я вас ознакомил Так позже? мне надо в мусарню, пока разберусь, кто компьютер украл. Пока другой куплю. Меня Вот эти всё. вопросы не волнуют. Я вас спрашиваю, через сколько мне вас набрать или когда у вас будет выход в интернет? Для того, чтобы мы ознакомились с вами. Набери меня, знаешь, когда? Когда рак на горе А сейчас свистнет. придумайте. Когда рак на горе свистнет. Это сегодня через... Это сейчас через 1,5 часа, да, сегодня? Или завтра лучше, Невозможно. как вам удобно? Лучше завтра. Я у вас спрашиваю. Вы же со мной будете вести диалог. Я у вас и спрашиваю. Я и говорю завтра. А что поменяется? Рак на горе свистнет. Давайте Погода серьезнее. Вам эта сфера нужна или просто будем прикол тянуть с этого разговора? Мне нужна сфера, конечно. А тебе нужна сфера? Вы со мной на «ты» не общаетесь. Я уже давно в этой Почему? сфере. Так мне А там почему вы не с удобнее. нами? Потому что удобно. Можешь тоже меня на «ты» А где называть, там? я не против. Чего, где? Так вы собираетесь уходить или нет? Так я вот машину сел, завел. Хочешь по сигналу или что тебе, как тебе доказать? Прекрасно. А Погнали. почему не слышу... Давайте. Слышь? Прекрасно. Что еще сделать? Хочешь перну в трубку? Ну так ставьте меня на громкую связь. Зачем? Ставьте меня на громкую связь, и я вас буду ознакомливать. У меня громкая связь. Вам же динамик интересуют сломался, инвестиции, прикинь. я правильно понимаю? У меня Прекрасно. динамик Вас прибит. инвестиции интересуют, Андрей? Да, Вас инвестиции интересуют? да. Что да? Интересует, блядь, что? Прекрасно. Будем сейчас знакомиться, я правильно вас понимаю? Как я буду знакомиться? Башка-то дубовая, если у меня компьютер... Легко и просто. Какой у вас Так. вопрос интересует, касаемо, как мы с вами будем работать? Я отвечу на него. Слушаю внимательно. Да, я не знаю, вы какой пока. Я что-то растерялся. Ну так, спрашивайте, какой вопрос касаемо торговли вас интересует, чтобы я дал на него ответ вам. Почем кабачки? На рынке ценных бумаг они не торгуются. Есть только фьючерсы. На бобовые почем? и фьючерс на пшеницу. Почем? И зерновые. Почем фьючерсы? Почем фьючерсы? А какой объем вас интересует? 3 килограмма. Нет. Что, К нет? сожалению, они в килограммах на фондовом рынке не торгуются. А как, в граммах? Ну, я у вас спрашиваю, вы же опыт имели в этой сфере? Нет, не имел. Откуда? Вы знаете я вообще, имел? что такое это? фьючерсы? Ну, я у вас Фьючерсы? спрашиваю. Ну, это типа фиников на дереве, Да. как растут Что это, такие вы знаете? сладкие. Финики как? Фрукты Нет, такие фьючерс это вкусненькие. инструмент финансовый. Это финансовый инструмент на бирже. Это Да, базовый я актив. понял. Ладно, короче, надоел, Мгм, иди мгм. в жопу. Все, давай пока.